Всем привет! Вы на канале Дом у дороги Деревенская жизнь. Пришли на ферму управляться. Мариночка подготавливает аппарат к дойке. Коровы тут кряхтят. Наверное, когда-нибудь она все-таки накряхтит и сделает размножение. Вот. Посредством деления одной коровы на одну корову и одну маленькую, да? Ну, будем надеяться, что все будет хорошо. А так, день начался. Дел, как всегда, выше крыши. Оставайтесь с нами, подписывайтесь на канал. Всем приятного просмотра. У нас, как всегда, самая интересная погода. Идет дождь, но при этом -2. И корка льда нарастает. Природа заливает каток. Вот. Что будет дальше, непонятно. Но мне кажется, что ничего прям хорошего с этой погоды не выйдет. Вот. Но в любом случае растапливаем печечку, чтобы всем было тут комфортно, хоть еще и тепло, но можно сделать и поуютнее немножко. Если в вашем доме завелась печка, то все тогда, дрова надо носить. Хорошо. Сидим. Кофе не хватает только. И тортик. Особенно тортик. День рожденного. Все-таки как-никак. Как-никак. 29 лет, 26 числа не каждый раз бывает. Это точно. Как и 28, и 30, и все остальные. Что за вкусный у погоды? Как-то природы нет плохой погоды. Ну, для тех, наверное, кто дома сидит, конечно. Дождик хорошо спится. Только кто сидит, непонятно. Все же люди работают. Это для кого она получается? Кто живет на море и топчет мой песочек? Да. Это реально тогда. На море, кто его не хочет, тот, кто живет на море и топчет мой песочек. Я так хочу на море. Ты. В общем, пошел искать бумагу. Это вот упаковочная. В общем-то, мы будем потом упаковывать, когда Сергей Николаевич установит, упакуем, чтобы потом не пачкали столешницы, пока будут дальше отделочные работы идти. Но
столешницы надо установить именно сейчас. Позже их устанавливать уже нельзя. В общем, по этапам все. Так положено. То есть их установил, закрыл, и следующий этап работы проходит. Потом увидите сами. Вот, так что принес. Сейчас иду заниматься на ферму. Надеюсь, что-нибудь я построю сегодня. Или хотя бы сделаю попытку. Пришел. Котики тут спят около печки. Вот. Все счастливые, довольные. Начинаю работать. Взял с собой кофеек, говорю, из дома очень тяжело уйти, потому что погода отвратительная. Идет дождь, тут же замерзает. Очень скользко, влажно. И, скажем так, немножечко мерзко на улице. Но как бы на ферме, как дома, поэтому надо главное сюда прийти и начать заниматься. Все остальное пойдет легко. Не знаю, почему при минусе идет дождь, а не снег. Но это просто ужасно. А вот что получается. И на земле тоже. Самое естественно. Очень скользко, травмпункты. Мариночка сказала, все переполнены. Все люди падают. И, в общем, получают травмы. В общем-то, самое сложное, конечно, транспортерную ленту стелить. Она тяжелая, но зато потом чистота. Сейчас скажете, возможно, почему на месте ее не раскатал. Потому что по факту ее так удобнее отрезать. Когда она уже лежит на своем месте. Только приладить тяжелее. Так, вот. Сейчас наживем саморезами. Тут отмечаем от края и отрезаем. И дальше уже будет проще. Длина будет уменьшаться, и из-за этого рулон будет становиться легче, а значит укладывать будет легче. Делаем где-то сантиметр нахлёст тут на эту доску. Вот. И все. Наживляем саморезами, чтобы она никуда не сдвинулась потом. Пять. Тут. Теперь уровень. Так. Тут, тут. Все. Отметили. Теперь надо ножик канцелярский брать. Транспортерная лента, она на первый взгляд режется тяжело.
Главное создать натяжение и не спешить. Спешить тут точно не надо. Вот, начертили линию. И погнали прямо краешком канцелярского ножа проводить. Не обязательно пытаться за один прорез ее прорезать. Главное вот сделать вот такой рез стартовый, так сказать. И вот почему здесь удобно, что когда вы режете по месту уже вот так, транспортерная лента натянута. И у вас есть легко ее, короче, способ ее легко натянуть, подтянуть. И потом вот так вот первый прорез вы сделали. И уже по нему можно вообще так легонечко, касаясь ножиком, она отрежется легко. Это я рассказываю для тех, кто, может, захочет когда-то себе сделать. Потому что некоторые люди, я разговаривал с теми, кто продает, и болгаркой режут. В общем, создают себе сложности ненужные. Видите, натяжение пропало, и она начинает резаться хуже. Ну, из-за того, что здесь как бы оно есть, все равно проще. Оп. Ну вот, идеально, ровно отрезано. Красота. Ну, в общем-то, вот что получилось. Получилось полных 3 куска. Вот такой обрубок остался. Кинул около печки. Дрова колоть на нем, чтобы по бетону не стукать поленом. В общем-то, вот так. Все ровненько, красивенько. Когда все ровно, и глаз радуется. Теперь можно уже собирать. Вот здесь первый загончик для телят. Он чуть уже, чем вот эти два стойла. Вот. Специально для теленка. И здесь оставил проход между печкой, чтобы с сеном проходить вот так. Я подумал, нормально будет. Не буду переносить печь ближе сюда, как планировал сначала. Проще ее сдвинуть чуть-чуть еще в бок, если что, в будущем. Ну, пока все и так нравится.
Вот подставочка тоже есть с лазером. Ее подкручиваешь, и она выше, ниже. Вот, поднимается, опускается. Вот. Пока Ванюша занимается на ферме, я занимаюсь уборкой по дому. Уже у меня там машинка стирает. Помыла сантехнику. Подмела. Сейчас нужно помыть плиту. Немножко здесь у меня набрызгалось. Помою посуду и буду жарить блины. Дети попросили. Ну и, конечно, я все выставил по уровню. Кошечки играются. Плохо видно, ну вот по краешку. Да, Витька? Ты проверяешь уровень. Ну все, верю. Короче, здесь она, получается, доска. Это 6-метровая специально, чтобы потом не было швов. Вот, потом уже можно подсунуть сюда ленту еще и доски подложить. Но уже будет как бы на будущее задел, чтобы не лепить из кусочка. С кусочка уже не так красиво будет. Так, сейчас буду нарезать вот такие же столбы, только по краю этого постамента. Это важно было сначала резину постелить, а потом только устанавливать балки. Вот, получается, выставляем по торцу. Здесь вот тоже уровень. И там на тот торец приходит лазер. Вот его не видно, только если вот смотреть.
Так, ну вот, в общем-то, что получилось. Все, выставил, красота. Единственное, последнюю палку, вот это, только на саморез на один прикрутил, потому что у нее под ней нету резины. Это я оставил на будущее, я ее уже сделал. Ну вот. Теперь можно уже собирать сам загон для телят. Это будет этот вот первый. Походу сегодня Жина гуляет. Завтра посмотрим, если вдруг скровит, значит точно гуляла. Вот. Судя по всему, так оно и есть. Может, они с Мартой теперь синхронно будут. Было бы прикольно. 2 раза ветеринара не надо будет вызывать. Вот так вот выглядит. Сейчас, конечно, когда это все зашьется, не так, наверное, красиво будет. Но зато функционально. Приступаю к приготовлению блинчиков. Сначала яйца. Как оказалось, у меня закончилась обычная пекарская мука, поэтому взяла то, что есть. Немного гречневой и немного пшеничный, но какой-то там очень грубый помол. Продается она исключительно в таких вот малюсеньких пачечках. Я тогда себе брала для выпечки разный. Вот то, что есть, то сейчас и буду использовать. Потому что хочу успеть, пока дети спят. А сейчас нам в магазин ехать некогда. Соответственно, из чего угодно, из того будем лепить. Сахар. Так, 1, 2, 3, 4. И еще добавлю кокосовый сахар. 1, 2. Он коричневый такой. Запах у него очень интересный. И немножко соли. Куда же без нее? Для того, чтобы не было комков, молоко выливаю не все, только какую-то его часть. Честно сказать, ни разу из такой муки не пекла, длины имею в виду, поэтому не представляю, что это получится. Сейчас посмотрим. Могу сказать, данная мука не подходит для того, чтобы печь блины. Она на обычные, то есть ингредиенты, постоянный мой рецепт. Получается, что по пропорциям муки она просто комом взялась. В итоге я добавила еще молока, и все равно для совсем тоненьких блинов тесто, не знаю, мне кажется, густоватое. Можно, конечно, еще попробовать добавить молока, но сейчас в любом случае я попробую первый, который комом сделать, мы его уберем. И второй уже нормальный. Вот я когда на него посмотрю, тогда решу, стоит ли еще что-то менять. Ну, в любом случае, как говорится, сейчас попробуем, что получится. Да, тесто слишком густое. Сейчас посмотрим. Кстати, масло добавляю прямо в тесто всегда. Можно сливочное, можно подсолнечное, кому как больше нравится. Видите, тут даже цвет у блинчиков такой своеобразный будет. На гречневой муке готовленные. Пока я здесь жарю блинчики, Ванюша с Николаем пошли за столешницей. Там уже все полностью накрыто, заделано, чтобы ничего не случилось. Вот так вот. Так, одна поменьше столешница. Ваня ее один несет. А большую уже тогда будут нести вдвоем, потому что нижняя столешница, она больше, чем подоконник. Длиннее и шире. Ну вот, решили сначала маленькую или сейчас две сразу принесете? Две, да. Сейчас я просто это... Давайте я сам несу. Ну, понятно. Ощутимая, да? Да, это
Уже нормально. Чувствуется вес. Вот, Николай уже тут все открыл. Ну, красота. Правда, здесь еще надо это все дорабатывать. Доли поперек разрезали. Точно. Еще надо вырезать. Так, А? тут нет. Да. Нету, да, там? Нет, наверное, Николай, мы с вами неправильно чуть-чуть делаем. Смотрите. Вверх. Ну, видите, вот этот край больше снят. Видите? Вот он. Ну да, это вверх. Это вверх, а это низ. А, там еще как-то по-модному. Нет, просто видишь, сверху снято больше. Фрезеровка, видишь, более Ага. гладкая. А снизу другой радиус. Ну, понятно. Ну, в общем, надо будет вырезать. Я победила гречневую муку. Никогда в жизни я больше ее не буду покупать. Она мне даром ни для чего не нужна. Они Получилось, вот такие по-моему, очень красиво. темненькие такие получаются. И, знаете, запах гречки от блинов. Ну, разумеется, вкус блинов тоже достаточно такой, ну, Гречневый. специфический, гречневый, да. Ну, сейчас будем кушать. В общем-то, сейчас Николай будет отпиливать, потому что так случилось, что очень тяжело было договориться с людьми, кто эти столешницы производил, чтобы они все это под размером сделали. Здесь они, если что, полмиллиметра потеряли. Все равно видно на обработке или что, но размер давали точный, ну, полмиллиметра, получается 5 миллиметров, 5 миллиметров потеряли. И, ну, как бы ничего прямо катастрофичного, но неприятно, конечно, потому что Николай все до миллиметра вымерял, мы бы запихнули вообще, можно сказать, без шва бы было. Так придется шоу делать. Вот. Ну а здесь мы решили, что Николай выпилит. Особенно нижнюю столешницу они бы точно не сделали. Ну что, детки кушают блины? Спасибо. Вкусно? Да. Слава богу. Илюша с молочком, Вика с чайком. У Илюши еще вареница. Приятного аппетита, зайки. Спасибо. Ну что, Николай отпилил. Вот они, брусочки получились. Да. Ну вот последняя столешница, самая огромная, просто огроменная. Сейчас Николай будет ее выпиливать и вот туда подгонять. И самая сложная работа с ней, самая большая столешница и самая сложная. Ну что, Вкусно. папа наш пришел пить кофе. Ну, она была без варенья, в принципе. Да? Достаточно сладости. Обычно тебе недостаточно всегда. Но сегодня прям достаточно. Ну, это сгущенкой было, да. Ну нет у нас сгущенки, что делать? А это сметаной. Кушайте вареница. Или вам не нравится наша угощенница? Сметана хочется. Надо снять, сходить. Ну надо, да. Мужчины тут приложили наши столешницы. Получается вот такая красота. Николай все вырезал. Ну, прелесть просто. Но так как подоконник уже завернут, общая картина до сих пор никому не ясна. Нам в том числе. Самое интересное, что Сейчас. очень не хочется посмотреть. А мы будем это показывать людям. Вот он. Да. В общем-то, сейчас камин будет примеряться. Так, теперь можно его поставить правильно. Вот это низ. Да, это низ. Вот так, да? Да. Но я имею в виду не в этом смысле правильно поставить. А какая разница, как не высовываете? Закроем, мы увидим, потому что это только попадание в лоджию. Здесь пельш.
туда что не возьмешь. Вот здесь, вот здесь. Я понял, я нашел туда что. Давайте так убирать. Тихо, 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 тихо. Вот так. И сейчас целлофан снимем, чтобы это все посмотреть. Ну что, в общем-то, камин оказался на 2 сантиметра больше из-за столешницы, выше, не влез. Не стали вам это показывать. Расчет был на плитку. Да. И забыли потом. В общем, расстроены все, начиная от нас и заканчивая Николаем. Или начиная от Николая и заканчивая нами. Тут уже как на это смотреть. Сейчас придется что-то с этим делать. Наверное, будем ломать камин. Ну, есть свой плюс в этом маленький. Это какой Это же? из кирпича сложено. Да. И уголки ты не везде все-таки налепил. Да. Мы поняли. Там можно было, чтобы вы понимали, просто вот там вверх чуть-чуть подбить. Но там уголок лежит. Там уголок металлический. С Николаем как бобры потихонечку обстругали. Сейчас вот Николай доделывает. И будем пробовать снова. Неприятно, конечно, но просто в этой жизни не бывает. Здесь все подпилили. На место поставили столешницу. И сейчас второй раз будут прикидывать камин. Тихонько. Залез. Слава тебе, Господи. Кого-то, на видите, сколько? 5 миллиметров минимум. Ну, типа вот, посмотрим. А зачем? Ну, просто посмотреть, как он. А, ну, Да. Ну что, Николай поехал отдыхать. Вот, сегодня пораньше, потому что завтра предстоит укладка плитки. Интересный момент, что все пообговорили, очень красиво, мы уже прикладывали. Прямо вообще будет, когда это все покрасится, потом шедевр. Шедевр. В общем, мы рады, счастливы. Сейчас идем уже на дойку, еще светло. Вот. А потом, наверное, будем отдыхать. Собственно, на этом, наверное, мы с вами попрощаемся. Сегодня тоже пораньше. Звонил сосед, так сказать. Сказал, это ты поехал. Там лед вообще. Просто одни эвакуаторы. Люди, говорят, даже дорогу перейти не могут на светофоре. Просто все скользят. Я не знаю, как природа умудряется сделать так, что полградуса бы меньше, все простаяло. Полградуса бы больше, пошел снег. Ну четко идет ледяной дождь, все леденеет. Это ужасно, конечно, ужасная погода, очень опасная, просто невыносимо опасная. Так что хорошо, что мы сегодня никуда не поехали, остались дома. Береженого Бог бережет, Типа как того. говорится. За это надо нам отдельный лайкусик поставить. Всем, кто ставит палец вверх, огромное спасибо. Чувствуется ваша поддержка. Вот. Всех, кто не хочет ставить, ради Бога, ваше право. Всем счастливо, всем пока. Пока-пока.